Мы нашли твою руку. Думаю, она снова приросла, когда тебе сделали переливание крови. Ты и впрямь как демон. А сам? Мило с демонами беседуешь. Я эту херь видел, чувак. Серьезно? Даже про это не знаешь? Охотники на демонов могут совершать контракт с демонами. Вот так у нас это устроено. Я совершил контракт с демоном лисы. Взамен на силу демона я отдаю ей часть своего тела. На этот раз она взяла часть руки. Агась, звучит больно. Демоны всегда желают смерти людей. Изверги ничем не отличаются. Но Пава хорошенькая, ты же знаешь. Запись камеры наблюдения подтверждает, что вы оба покинули зону патрулирования. Кроме того, в доме на холме, в котором прятался нетопырь, было много твоей крови. Пауэр же хотела тебя убить. Я прав? Не знаю почему, но ты снова жалеешь демона. Ну и? Что предлагаешь мне с этим делать? Демон разрушил наше рабочее место. Этот паренек предупредил, чтобы я убегала. Я заметила, что на нем была форма общественной безопасности, поэтому хотела сказать ему спасибо. Он сказал, что похуй ему на жизнь мужика, а потом он меня кинул прямо с моей машиной. Это был демонюга, демон-бензопила. Если я продолжу расследование и доложу об этом вышестоящему руководству, Пауэр, который ты так прикрывал, посадят. И тебя тоже. Но на этот раз обошлось без погибших. Давай сделаем вот как. Примите мое условие, а я закрою на это глаза. Если я скажу вам что-то сделать, вы беспрекословно будете все выполнять. Ты тупой болван без всякой морали. Я занимаюсь этим дольше, чем вы. И хочется мне думать, что я выступаю за социальную справедливость. Если вы просто сделаете так, как я говорю, вы сможете сохранить тот уровень жизни, который у вас есть сейчас. Ну, устраивает? Ответь мне, если понял. Да, все я понимаю. Но не ссы, чувак, ведь у меня нет таких грандиозных целей, как у вас. У меня были только дерьмовые мечты. Но теперь я буду относиться ко всему так же серьезно, как ты. Так что отныне можешь положиться на меня на все 100. Тебе не помешало бы заучить нормальные манеры общения. Агась, братан, все будет заебок. Но я же сказала, что я не виноватая. Теперь давай снимай с меня эти железячки. Ты уверен, если мини-изверг однажды кого-нибудь убьет, это будет на твоей совести, Аки? Мы охотники на демонов. Мы должны использовать все возможные инструменты для выполнения нашей работы. Даже демонов и извергов. Но враги остаются врагами. Мы будем использовать их только в своих целях. У меня нет ни малейшего желания дружить с такими, как они. Эй-ей-ей! Какой у вас тесный домик! Я хочу, чтобы ты одолжил одну из своих комнат Пауэр. Думаю, ты мог бы хорошо позаботиться о Дэнди и Пауэр. Но они опасны. Почему вы отправили их ко мне? Потому что я доверяю тебе больше, чем кому-либо. Хорошо, мисс. Кроме того, странно, если она будет жить тут вечно. Да, хорошо. Не волнуйся, Пауэр сказала, что будет вести себя хорошо. Не переживай, все будет нормально. Ненавижу овощи! Фу, блядь! Что? О, морковка. Не выбрасывай овощи! Ты знала, что это неуважение к фермерам? Чёртова изверг! Я не из тех, кто часто моется. Иди мыться! Вонючка. Толчок? Я не из тех, кто часто смывает какашки. Смывай говно! Оно воняет! А что такого? Вы, людишки, такие чувствительные. Я права, мявка?
Что за хуйня? Демоны даже говно смыть свое не могут. Так еще и морковкой бросаются. Нельзя же так. Эй, здорово! Эй, дерьмодемон! Твое говно в толчке застряло! Я не могу его протолкнуть! Чего? У нас был уговор, забыл? Я обещала, что дам сисечки потрогать. Давай, трогай. Ну давай, чего ждешь? Перехотел уже? Трогай давай. Ангел! Можешь трогать. У тебя 3 сжатия. 3? Первое за то, что Мявку спас. Второе за то, что убил ту мышку. Третье за то, что спас нас от того глиста. Кстати, я тогда спиздела, что дам потрогать сиськи. Но только стоило мне увидеть, как ты стараешься. Так что давай, трогай быстрее. А, О, как приятно. а? Что за... Это грудные вкладыши. Балдежная вещица. Позволяет сиськи увеличить. Давай, еще 2 раза. Так, остался 1 раз. Все, лавочка закрыта. Как тебе, понравилось? В голове столько всего. Бля, это все? Такой ты счастливчик. Потрогал лучшие сиськи. Ну, теперь мы квиты. Хорошо сработались, приятель. Мявка спасена. Так что у меня больше нет причин оставаться охотником на демонов. Но от Макимы не сбежишь. Так и быть. Останусь и помогу вам. Мявка, время спадки. Это отчет о материальном ущербе, а это подтверждение использования трупа демона. Также это от Министерства земельных ресурсов, инфраструктуры и транспорта. Ты должен поставить печать здесь и здесь. Наверное, ты уже устал от работы с бумагами. Будто тебя наказывают, несмотря на то, что ты победил демона, не топыря. Дэнди, о чем ты думаешь? Я достиг того, о чем так давно мечтал. Но после того, как эта мечта сбылась, такое ощущение, будто ничего не изменилось. И теперь, типа, когда я воплощу другую мечту, пойму ли я, что был счастлив? Жестоко, не правда ли? Что ты имеешь в виду? Я имею в виду, когда я прикоснулся к сиськам, оказалось, что в этом нет ничего особенного. Дэнди, я думаю, чем больше ты узнаешь о своей напарнице, тем больше у тебя появляется страсти и влечение к ней. Трудно понять чье-то сердце. Начни с рук. Насколько длинные у нее пальцы? У нее ладошки теплые или холодные? Какой формы ее уши? Твои пальцы когда-нибудь кусали? Запомни это. Запомни так хорошо, чтобы даже когда ты ослепнешь, ты сможешь узнать ее по укусу. Я запомню это все. У меня есть к тебе просьба. Выполнишь? Ага.
Я хочу, чтобы ты убил демона Огнестрела. Огнестрела? Он впервые появился в США где-то 13 лет назад. Где он точно, неизвестно. Это очень сильный демон, которого хотят прикончить многие охотники на демонов. Я думаю, ты можешь справиться с ним, потому что ты особенный и не такой, как остальные охотники на демонов. Если ты убьешь демона Огнестрела, то я выполню одно твое желание. Прям все? Даже секс? Все что угодно, Дэнди. Нихуя себе! А мне точно можно решать такие вещички в одиночку? Так как этот демон очень сильный, можешь сделать все, что угодно. Не знал, что бывают такие сильные демоны. 13 лет назад было время, когда весь мир пытался нажиться на оружии. В этот период увеличилось использование оружия в преступлениях и гражданских восстаниях. СМИ каждой страны в конечном итоге активно освещали новости о насилии с применением огнестрельного оружия. И как раз когда во всем мире поднялся страх перед оружием, в США произошел крупный теракт с применением оружия. В тот же день появился демон Огнестрела. «Здесь я поживаю», — сказала городская мышка. Какой же это был большущий дом. И семья этой городской мышки... Отец, не хочешь со мной поиграть в мячик? Тайо еще не поправился. Извини, но можешь сам поиграть во что-нибудь другое? Ты так постоянно говоришь, будто Тайо никогда не поправится. Ты же его старший брат. Наберись терпения, поиграй один. Я хочу поиграть с братиком. Если начнешь себя плохо чувствовать, возвращайся домой, хорошо? Ладно. Не иди за мной, бесишь! Я же могу и сам с собой поиграть. Если разболеешься сильнее, меня будут ругать из-за тебя. Мы сможем сыграть в мяч, если согреешь руки. Иди и принеси перчатки. Гась? — 18 ноября. В 10 часов утра демон Огнестрела нанес удар по Японии. Погибших 57 912. США 548 012. 124 секунды. Китай 316 932. 37 секунд. Канада 8 481. 7 секунд. СССР 155 302. 210 секунд. Гавайи 780. 0,4 секунды. Мексика 6088. 2 секунды. Индия 29 950. 15 секунд. Примерно за 5 минут демон Огнестрела убил почти 1,2 миллиона человек, а затем исчез с лица земли. После этого инцидента страх перед демонами в целом резко возрос, и все демоны стали сильнее, чем раньше. В попытках ослабить демона Огнестрела на любую возможную величину, законы о контроле над оружием были усилены во всех странах, и СМИ ограничила освещение вооруженных преступлений. Не уверен, что прям все понял, но походу этот демон и правда сильный. Ну и каков твой ответ? Сможешь его одолеть? Ну, если очень сильно постараться, думаю, получится. Отлично. В таком случае приступай к поискам.
А как найти его? Это куски плоти демона Огнестрела, которые мы уже нашли. Похоже, что демон Огнестрела двигался так быстро, что куски его плоти обгорели. Когда демоны едят эти куски, они увеличивают их силу, независимо от того, к какому типу демонов они относятся. Если приблизить эти куски друг к другу, видишь, они примагничиваются. Когда кусков плоти будет достаточно, они начнут двигаться в сторону хозяина. Так что, если мы сможем найти больше кусков, мы сможем найти демона Огнестрела. Нашел еще один. Так и знала, что этот демон съел кусок огнестрела. Он был слишком уж силен для такой рыбины. Но вопрос в другом. Он сам съел его? Или его кто-то подкормил? В любом случае, наша цель не изменится. Мы должны убить всех демонов. Вот что приведет нас к нему. Запрос на уничтожение демонов в целях общественной безопасности. Демон замечен в отеле «Марин». Сведения о выживших не поступали. Согласно запросу, несколько частных охотников на демонов погибли в попытке уничтожения. Замечены следы демона Огнестрела. Скорее всего, этот демон проглотил его кусок. Отправляем 6 охотников из 4-го специального отдела по уничтожению демонов.